теперь я бы хотел бы подробнее рассказать про цей велосипед. Цей велосипед достався мне по наследству от моего татка, который он купил еще, еще, мабуть, у меня на свете не было. На раме написано, что она произведена в 1977 году. Вот тут у них есть характерный такой значок. Рама Рамы тех времен дуже хорошие, они по сути служат вечно. То есть пока пока не сломается об что-нибудь очень сильно ударенное. Вот. Вот. То есть от родного велосипеда тут осталась рама, вилка, руль и вынос. Вот. Ну и передний багаж, этот самый. Передний тормоз тоже. Еще тот. Но вин был задний. Вот. Ну, так и все, больше нічого немає. Все остальне довелося міняти. За того, що підільний штир там був дуже короткий, мені не вистачало, довелося купити новий. Я з трудом знайшов, але знайшов підходящого розміру штир. Вот. Велоси... А, кстати, велосипед дуже довго лежав без діла. Тобто на ньому їздили дуже мало. Я ще пам'ятаю, колись малим дестів трошки пробував на ньому кататися, потім у ньому щось зламалося, не пам'ятаю, що вже. Там передній тормоз перестав роботи. І так він стояв. Недавно я його... Ну як, У мене желання це з'явилося ще п'ять назад. Я все ніяк не мог до нього добратися. В минулому році я таки добрався, привіз граму в Київ і тут вже почав його збирати. Що тут значить? Я поміняв, значить, розкрутив каретку. Ту каретку вона не годна вже була. Я сюди вкрутив каретку під квадрат. Я не знаю, я ее купил за 40 гривен в магазине длиной 117, ось длиной 117 мм Кажут, что можно 113, но тогда бы пришлось трошки... потому что эти шатуны туда бы не подешли. Мне и так пришлось там внутри защита и пришлось подпиливать, чтобы не цепляла браму. Вот, значит, самые, значит, шатуны. Шатуны обычные Shimano Tourney 171 модель. Я їх купив колись за 100 гривень, теж в когось так не пам'ятаю кого. А, по-моєму, в Харкові якийсь хлопчик мені написав. Навіть 110 вони стоїли. Педалі Це я теж недавно купив. Вообще за 50 гривень. Вот. Вот. Значить. <кхів> Переключатель Оливіо. который у меня стоял на моем втором велосипеде. Вот, я, когда я его купил. Переключатель очень хороший, качественный. Он легкий, хорошо работает надежно. Вот, я его решил сюда поставить. Вот. Потом колеса вот эти я купил в одного хлопчика. Тоже случайно так надыбал. На Велокиеве хлопчик объявил, что продает колеса. Он это стоил у него 300 гривен. Причем он продавал вместе с кассетой. Заднее и переднее колесо. Единственное, что мне не нравится, что в заднем колесе 32 спицы. Поэтому из-за этого он не выдержит больших нагрузок. И с баулом на нем не покатаешься. Вот. Плюс я договорился с ним за 50 гривен, купил у него вместе с резиной. Тут такие тоненькие покрышки. И они оказались очень хорошие, я на них таки катаюсь. і катаюсь. И вместе с камерами. То есть получилось вот так вот. Дальше седло. Ну, раньше я ставил другое седло, но оно поганое. А это седло я купил этой зимой у одной девочки тоже за 100 гривен. Очень хорошее такое седло. Как раз для такого шоссейника. Удобное. Вот это крепление под седлом вообще непонятно за какого велосипеда. По-моему, с моего старого Ашана, который я давно уже выкинул. Вот. Тоже тормозная ручка была одна, вторую я купил у одних ребят на май... <coughs> на хрещатике там был такой ларек Я у них купил за 100 гривен э, вернее, За 10 гривен, за 10 гривен я у них купил. Вот. Тут я тросики поменял вместе с рубашками А тут кстати у меня О, передний переключатель вот на нем стоит старый тросик тормозный и рубашка еще старая, старт шоссейная с этого велосипеда. Вот так хитро я сделал, потому что не знал, как протянуть и ее, вот так вот протяну сюда, а тут просто затяжка, и она очень хорошо работает. Вот. То же самое тросик на заднем переключателе. Вот. Э, тросик новый, а рубашка старая тоже. Вот это еще из него. Переключатель тоже старый его родной. тут вот, що тут що А багажник <головік> багажник це Колись я їхали на Крим я його купив за 25 гривень це передній багажник, ну я его сюда вот. А, Поскольку ці колеса трошки діаметром менше, ніж родні які були на цьому на велосипеді тому передній задній тормоз поставив я наперед, тому що тут расстояние трошки меньше а на задник пришлось куплять новые тормоза с длинными лапами вот этими черками называется правильно вот и теперь оно и работает вот, а тут стоит старый тормоз единственная проблема что для него вот эти колодки Важно найти хотя они дешевые стариком можно пошукать найти Тот, тоже как попало приспособил через хомуты в этот хомут я цепляю фонарик вот. Дальше. Ну, так, вроде все. Рассказал, что тут было. Ну, цепь я ставлю обычный за 51 Поскольку тут а трансмиссия вся новенькая, я сюда ставлю новую цепь. Трошки ее растягиваю. Насколько там на 0,5 или там. А потом переставляю на другой велосипед и там уже его добываю до ручки. Под фляжник я его купил у одного хлопчика, бэушный. Он трошки сломанный был я и вот сюда тоже хомутами присобачиваю, и оно работает, свою функцию выполняет. В общем, получился такие хороший велосипед. Тут можно еще много чего доделывать, переделывать. Обмотку на руль я тоже не еду, пока не ставлю, может потом что доберусь, сделаю. Вот, получился такие хороший велосипед. То есть все запчасти очень дешевые. Передний переключатель тоже с моего старого шанчика. И наказался самый легкий. А с такими пере, переключателями он хорошо работает с этими монетками он хорошо поэтому вот так и себе бегает в общем так вот и все в моем тест-драйве он на 200 километров показал хороший результат ничего не ломалось был один короче разрыв камеры Непонятно из-за чего. Он произошел, я ту камеру зашил, заклеил уже. Побачу, что с ней будет дальше. Этот велосипед я использую в основном по городу. Потому что на нем очень легко разгоняться и вообще маневрировать. Поначалу было важко, а так на него можно прыгать, как на любом обычном велосипеде. Вот старики вот мне рассказали про то что це вилка она очень хорошо пружинит то есть этот, этот велосипед вот, можно спокойно по колдобинам на нем прыгать он нормально держит в отличие от современных шоссейников, которые делаются на алюминиях и карбонах и колдобин очень боятся вот этот по городу очень хорошо работает тут на раме кстати вот еще это олимпийские значит этот знак стоит вот. там некие специалисты рассказывают как их различать и кажется их что-то за серия вот вот это мне очень нравится как он ездит можно хорошо разогнаться на нем пришло я недавно ремонтировал спицы тут подтянул некоторые поменял сзади бы поломались вот. сейчас у него характеристики ходовые еще улучшились ну и камеры накачивать надо настолько, чтобы это состояние полного бетония. На том, на том вроде все. Там, Мне было интересно, как он идет по бездорожью. Оказывается, он очень хорошо ездит. Если маленький песочек вообще спокойно летая незаметно. И по траве, по лесу очень хорошо идет. Вот это мне очень понравилось. Так что на шоссейнике тоже можно гонять багато. Да? Да, сейчас такая погода хорошая, кроме. Олиси добрые. Сухо. Такі класні місця тут попадаються. На травички заросло і не видно. Може тут прибирали сміття. Опеньки.